здравствуйте еще раз. Значит, э, тем людям, которые сегодня с нами впервые, э, э, значит, вы сразу можете включаться в действие, вы сразу можете голосовать. Единственная просьба, ну то есть у нас тут есть какие-то уже традиции, единственная просьба там, первый день постараться больше слушать. Ну, и чтобы мы привыкли. И представляться, как, да, когда вы вы представляете, для того, чтобы мы понимали, о чем речь Сейчас я запускаю список регистрации сбора. Здесь фамилии тех, кто уже был, Вы просто расписываетесь, а новые люди записывают свою фамилию. Вот, и мы таким образом получаем понимание, кто был уже там Дальше. Уже запускают, значит, смотрите, мы появились в информационном пространстве, к нам уже громадное количество. Я вчера пресс-конференцию э, запостил в тех группах в Фейсбуке, в которых я э, участвую, там, около там, 100 с чем-то групп. Я всю ночь отвечал на вопросы. При этом э, количество просмотров пресс-конференции осталось 5. Вот. Но, но, но интерес к, это, к этому движению громадный. Вот. И, э, у людей очень правильно есть вопросы, особенно в моменте нашей легитимизации и технологичности. Поэтому, смотрите, сегодня доработаются все протоколы всех наших собраний, и они постоянно будут в открытом доступе, но сейчас для того, чтобы там самый важный один из самых важных моментов это формирование комитетов и обрата координатора протокол номер три э, э, национальный сборной 13 тоже я прошу чтобы все сейчас вот расписались ознакомились чтобы мы были постоянно в правом и легитимном теперь э, руководителям комитетов э, координаторам я прошу прощения смотрите вот заседание группы региональной спецпрессии Протокол номер один. Очень технологично, очень четко, очень понятно. Подпись, протокол, взял, сдал, все нормально. Я считаю, что в этом в этом наш не просто козырь, а супер козырь, потому что мы должны быть технократами. Поэтому я благодарю вот и, и, и все руководители комитетов, пожалуйста, я как бы Сдавать очень вас прошу, да, мы сделаем секретариат и там, чтобы все были все наши документы. Мы должны быть максимально открытыми. Если мы превратимся в них, нам ну, дороже цена. Нет, пока нет, я, я, я увидел вас. Пока нет. Расскажи, да. теперь в э, двух словах я расскажу о встречах, которые были. Значит, э, в пятницу э, была пресс-конференция в созданной громадской радой э, Майдану. Вот, э, я там выступил и сказал что инструментарий есть, процесс пошел, и мы готовы совершенно как бы, для координации, коммуникации и так далее. И Значит, мы встретились, вчера мы встретились с представителями, ну, давайте будем так называть, чтобы мы все понимали, представителями Русланы, очень адекватные люди, там, юристы, они пришли к тем же выводам практически, что и мы. Вот. Единственное, что у нас инструментария Инструментария нет, непонимания нет. Но они при этом сказали, что Руслана совершенно четко понимает, что она голос Майдана, и Руслана совершенно четко они могут это сказать нам, готова озвучить те решения, которые мы совместно я их пригласил. Вот только что они мне позвонили, приболели, но очень просили сразу как бы, появиться после того, как мы что-то решили. То есть они совершенно как бы восприняли, восприняты, и я надеюсь, что у вас получится консолидироваться в этом смысле. Дальше. дальше я встретился с представителем непосредственно Районсонного комитета Громадской Рады Майдана. Здесь кто-нибудь есть с Громадской Раде? Ну, удивительно. Потому что мы с ними договорились, что они надеюсь, что подойдут. Мы полностью согласовали что наши действия а будут А У нас поведен. просто такие Мы честно, если земля не сходит за мы застречаемся, а там такие аля улицы. Да, Я да, хотел, да. чтобы они великовато, к сожалению. Вот. А сегодня в шесть собираются они и мы сказали, что, конечно же, мы, ну, как бы только весь мой месседж был, ребята, мы процесс, вот, ребята, мы как бы в этом смысле должны, можем все объединяться и не важно, что там, потому что, ну, сказать, что да, люди все равно что-то делают сами. Вот. Они могут там в Координационную Раду ходить, как свои общественные организации, а мы войдем ну, в Координационную Раду, как, как представители процесса, и мы совершенно, как нас называть, и какая разница, давайте делать дело. Вот. Они должны были прийти, пока, к сожалению, нет, но мы надеемся, что придут. То есть, в общем-то, понимание есть, приятие есть, нет еще организационных каких-то там соприкосновений, но это все в процессе. в час мы сделаем. Да, я думаю, что это в процессе, поэтому и я еще раз за эти два дня совершенно точно для себя, я постоянно пытаюсь как бы понять логику для того, чтобы языком логики общаться, для себя сложить картину, Я для себя еще раз, еще раз принял концепцию того, что национальные сборы это очень правильный, верный инструмент, я не знаю, единственный ли, но уж точно правильный и верный, который выведет нас на решение вот той самой глобальной задачи, которая стоит. Смена системы власти, которую мы тут все поставили. Все, вот я отчитался. Э, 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 у вас был вопрос, пожалуйста, одну минуту. Вопрос спочатку ну. мы рассказать.